Напередодні сесії депутати слов вкотре обговорюють питання перегляду тарифів на проїзд, зокрема у пасажирських міських автобусах. Члени депутатської комісії задали чимало питань щодо економічної доцільності та вчасності такого рішення. Адже 3 гривні 50 копійок за проїзд відчутно вдарять по кишенях слов'янців. Щоб автобуси нормально є, щоб на них була нова резина, щоб вони були обслужені, щоб вони були в надіжному стані. для цього потрібні розходні матеріали. С газ на сегодняшний день, в основном, на котором ездят автобусы и солярка, подорожала с прошлым периодом практически в два раза. Вот, поэтому мы пришли к такому мнению: не обрезать их. Лізь би лізбані а щоб вони имели то материальный запас. Пока з января ніхі полошені тарівов нам не що стосується слов міського то підприємству було виділено три місяці для виходу з кризи, і ці темпи замалі. Адже поки ніяких шляхів вирішення проблеми не з'явилось. Є лише ідеї, а результат не відчувається. Оскільки ми не можемо своїми слідствами осваити великий об'єм заміни, допустимо, тих же самих сітей. Значит, мы свели к нескольким направлениям. Первое это учет, выявление несанкционированных врезок, улучшение учета. По этим мероприятиям у нас идет контроль за своевременной поверкой счетчиков. Понятно, проверочные рейды по поводу состояния внутри домовых сетей для того, чтобы было ясно о рациональном использовании воды. И также есть предложение о том, чтобы два прибора для обнаружения несанкционированных врезок. Первый это тросоискатель, так называемый, так. Значит, и второй это коррелятор, который позволяет уменьшить объемы перемещаемого грунта и локализовывать зоны порывов тех же самых водоводов. 10 сотрудников горводоканала. С требованием по поводу руководства, по поводу заработной платы, по поводу ну, условий труда. Вот это самый главный показатель, Сергей Владимирович. То есть все планы, все наши наработки, они ничего не стоят, если как бы не решена вопрос с трудовым коллективом. Если трудовой коллектив не удовлетворен условиями труда и руководства. Я на самом деле вам хочу сказать, вот и меня, наверное, поддержат коллеги, есть, ну, на самом деле, в последние годы действительно с горводоканалом много проблем, но вот такого, вот как сейчас имеем. Ну, не было антикризисный план и был россии почему его требовали мы э, надеялись что вот это, выполнение этого плана позволит в 2015 э, году э, выплачивать и текущую заработную плату и по графику погасить задолженности чтобы они вышли хотя бы на себестоимость но вот этого мы не увидим почему финансовые планы вернули как дырка была планированный убыток так он и остался Отже, яке саме рішення приймуть депутати Слов'янська, покаже сесія. Тоді стане зрозуміло, хто заплатить борг працівникам водоканалу та з якого місяця городяни платитимуть за проїзд по 3,50.